Всем привет! Владельцы недорогих велосипедов, детских маленьких квадроциклов часто и гарантированно сталкиваются с проблемой, что амортизаторы начинают стучать на кочках. То есть начинает очень сильный удар идти в руки, или на велосипеде под сиденье тебе начинает просто стучать он начинает. Единственным решением, которое доступно всем, это покупка нового амортизатора. Но при этом нужно покупать не такой же, а настоящий масляный. Его стоимость более-менее нормального амортизатора, который будет работать, начинается от 2,5 сейчас и выше 1000. И часто маленького размера амортизатора невозможно заменить. То есть аналогов для маленького амортизатора масляного не существует. Потому что по определению это дешевая техника и ничего с этим не поделать. Еще раньше, когда я катался на велосипедах, их ремонтировал, мы решали этот вопрос таким вот способом, который я сейчас расскажу. Но сегодня еще некоторый момент интересный, который я изобрел в процессе. Итак, что для этого нам нужно? Я вот уже разобрал здесь. То есть нам нужно разобрать весь амортизатор, вынуть шток. Что дает нам стук? Стук нам дает удар вот этой вот шайбы, да, головки штока о плоскость гайки, которая его стопорит. То есть в процессе, когда пружина не дает сюда, и она в отдачу, и вот здесь происходит очень сильный удар. Раньше мы как делали на велосипедах, чтобы не уменьшать ход подвески сильно, мы вот сюда под шток одевали такие прокладочки из туристического коврика. Где-то на полмесяца-месяц этого хватало, чтобы удара не было, и потом он появлялся. Нужно было разбирать, заново менять. После этого я стал устанавливать на шток пружины. Берется подходящая пружинка, достаточно жесткая. Вот это половинка пружинки, одна уже стоит там на амортизаторе. То есть я взял вот такую пружину, распилил ее пополам. Она не должна быть сильно мягкой, потому что мягкая она просто сожмется. Вот. То есть достаточно жесткий виток. Я не помню, это с какого-то бытового прибора пружина. Ставится эта пружинка вот сюда вот на шток. И в результате, когда здесь стоит пружина, когда шток отбивается, пружина не дает происходить сильному удару. То есть она пружинит. Покажу здесь. Вот, видите, что происходит? Нету этого удара. Соответственно, нам не нужно затягивать мощно пружину, чтобы не сдавить ее до конца и не превратить ее в простую гайку, да? Но тем не менее, даже когда пружина подавлена, все равно удара не будет. Какая возникает при этом проблема? Проблема заключается в следующем, что когда вы ставите сюда пружинку, то, во-первых, вам очень сложно надеть базовую родную пружину на этот амортизатор, потому что шток стал короче на 2 сантиметра. Второй момент. Тем самым уменьшается ход подвески. То есть не работа амортизатора, а в смысле подвеска сжимается, то есть становится ниже. Продемонстрирую это на велосипеде. То есть когда здесь стоит вот амортизатор, да, мы потом его посредством установки пружины укоротили, пружина поджалась, он стал жестче и короче. И соответственно, вот здесь просвет у нас уменьшается. То есть вот вы видите, да, это расстояние. Было там 15 сантиметров, стал 13, и здесь уже просвет гораздо ниже под звездочкой. То же самое происходит и на квадроциклах. Какой можно сделать выход в этой ситуации?
Первое, это взять, купить амортизатор более длинный, дешевый амортизатор, и таким образом установить пружину. Вариант второй. При отсутствии возможности его купить или отсутствии денег для его покупки, можно взять и заменить базовый шток, который стоит на амортизаторе, заменить его штоком более длинным. У меня подошел шток от Anker Klina десятки по диаметру, и имеет он скользкую часть. Вполне очень хорошо он сюда становится. То есть практически нету люфта сильного. Здесь чуть-чуть плотнее, здесь чуть больше болтается, но тем не менее. Значит, что здесь, какой минус? Во-первых, нужно подобрать шайбочку или какую-либо упор под вашу пружину. Причем шайбочка должна легко ходить в стакане и удерживать пружину. Я подобрал две пружинки. У меня была от машины, от тормозной системы какая-то пружинка, одна в другую, и они очень плотно фиксируются на штоке. Второй момент, это то, что шток слишком длинный. Для того, чтобы мне согласовать, здесь два разных амортизатора я подобрал. Чтобы их согласовать, я его просто обрезал. В результате получился амортизатор с базовой пружиной, с базовыми характеристиками, но длиннее. И таким образом я не только не уменьшил ход подвески, сделав пружинку для того, чтобы не было удара. Вот, видите? То есть идет пружина, она держит. Но и даже немного увеличил ход подвески детского квадроцикла. Так что вот такой простой способ, недорогой, который можно сделать любому своими руками без покупки нового амортизатора. Всем удачи, пока!